Все, мы же все занимаем. нажимаем. Все работают. Нет, нет, у вас да, да, я это вообще не знаю. Да, просто залетаем, не сгибаем силой верхней. Сейчас нарядочку. Сразу запяточку.

Начинаем такую акцию, но это будет продолжаться каждый день. Даст Бог недолго что закончится все это и не, нужна будет, не нужны будут такие акции. Но наш долг сегодня показать всем людям, всем э, армянам, в том числе, что нужно э, по возможности, э, чем возможно, тем помочь участникам АТО это вообще желание людей, это не наше как бы, желание людей, которые все время звонят общину и спрашивают, чем помочь, что делать, что делать. И вот это один из тех акций, которые мы спланировали. Следующее у нас, у нас будет в ближайшее время до Дня независимости, еще будет помощь отправлена в зону АТО. Ну и такие акции будем проводить все время. Сегодня будет где-то до 100 человек, но из них сдаст, наверное, человек 40-50, кто успеет. Для меня лично это значит показать свою не на украинском своем бойдужесть к ситуации, которая у нас происходит в стране, и хотя бы какой то своим кровью помочь и поучаствовать и поддержать в данный момент в этой сложной ситуации.